Человек давно понимает. Лех сказал, обалденно. Да, звездочет. Побоевый, что ты исчезнешь? Как мероприятие? Отлично. Так, для камер еще мы смонтируем, кто что там говорит. Вот речь надо было тогда подготовить, подумать. Да ладно, сразу неожиданно традам и все. Пока эмоции положительные. Леша, ты самый дельный комментарий даже скажи, мощно, как тебе было? Мощно. Да. Было мощно. Был шикарный костюм, были классные люди. Я вообще не могу понять, что в жизни происходит, ко мне постоянно притягиваются такие обалденные люди, что можно просто, да, вот так вот отпустить руки и упасть. Я всегда будешь уверен, что поддержит. Так, поймал в коридоре вас. Ну-ка, расскажите, как вам тут было мощно? Как это, ну еще какой-нибудь эпитет такой, чтобы нормально заходило там. Как сейчас? И вообще в целом вчера, сегодня, Дмитрий Перепелка. В целом, Дмитрий Перепелка, да, отлично провел беседу. Ладно, все. Ну, суть в чем? Ты — это я. Вот И подумай. это истина. Спасибо большое за комментарий. Ну и как мероприятие? Че, как вчера, сегодня? Быстро говори, не думай. Просто великолепно. Это, с Я ножом ожидал человек такого. говорит. Там, Перепелка нормально, по-моему, вчухнул его. Вообще задвинул, не балуй. Ну а ты че? Нормально, все отлично, самый лучший подарок. Спасибо. Спасибо вам всем, что вы тут тусанулись с нами. Хо-хо! С днем рождения надо поздравить! Человек у нас сегодня вообще в день этот родился, оказывается. Так, следующий. Ну-ка скажи комментарий, быстро куда убегаешь, как было вчера, сегодня? Было очень классно. Костер мне особенно тоже очень понравился. Что касается знаний, то мозг, конечно, просто взрывается. Зашкваривает. Да, ну, было очень круто, очень. Спасибо за Да, всё. комментарий. Еще одну фразу. А вот еще одна фраза. Доброй ночи. Так, кто у нас еще где есть? Неожиданность такая. Да. Ну как тебе наше мероприятие, скажи Мне быстро. очень понравилось. Что там было? Был костер, были люди. Нет, эмоции давай, что было, пересказывай, все знают, что было. Было клево. А. Было оттяг. Был знатный костер. Меня костер воодушевил, вдохновил и, главное, убедил. Он был яркий. Профессор, ваше мнение о мероприятии? Самое лучшее мероприятие, на котором я присутствовал. Костер был просто офигенный. Сила зашла. И не то слово, съели в столовой все порции даже дополнительные. Все разошлось. Саша надо говорить теперь бодро, смотри, в 3 раза ускорился, короче. Саша начал быстро говорить. Это магия камеры. А, все. Все, давай, ушла мысль, да? Все, выключил, расслабься. Не выключил.
Ваши комментарии, как тебе было вообще? Было- Неожиданно, быстро Было отвечать. замечательно. Вчера- Великолепно и ново. Это главный наш Костровой запалил до неба вообще. Тебе сегодня будет этот гость еще один Замечательно. останется. Да. Ладно, дорогая, Все было я потом хорошо? позвоню, да. Эмоцию выдай одну, да я отстану, говори дальше с дорогой. Нет. Было, да, было хорошо и интересно. Вот. Душевно. Душевно. Вот, это самое главное. Все, спасибо. Переживаю, не надо. Сильно. Как-то так. Сегодня день рождения у человека, вот. Как-то мы пропустили, никого не поздравил, за столом посидели Да даже. ладно, что, я не хотел, как-то, знаешь, просто потом уже читали. Заговорились, заобщались. А день, кстати, сильный 7-й, мы что выбирали не просто так, я тебе покажу схемку, какой сегодня Я день. сюда Сегодня... уехал ото всех нафиг на это мероприятие. Для того хотелось, очень сильно. Вы не надо было ни в коем случае выпускать. Как говорил он, кто захочет, Быстрое мнение мероприятия, говори. Раз, два, три. Эмоцию. Кайф, кайф. Всё, Не, ну мне понравилось вообще очень хорошо. То есть энергетика этого мероприятия, она просто тебя захватывает. Главное отдаться ей. Вот. И ты просто очень в потоке, уже, например, на работе там надо делать или привык делать, тебе нравится в потоке. Вот мероприятие прям такое, что ты прям в потоке его проживаешь, энергетику заряжаешь, кайф получаешь. Спасибо за комментарий. Давай, говори, что нормально потусила? Пользуясь случаем, хочу передать привет маме. Нормально потусовалась? Ну, по лицу вижу, хорошо.